Ребята, всем привет! Я только что на море был, вот на этом море. Да, ребят, я искупался только что. Да, ребят, сейчас я тут сижу, как вы видите. Такая колонка у меня и вот такой стол. Да, ребята, подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Ну, пока не пока, я еще много видосов буду снимать. Ну, да, ребят, сейчас подождите. Вот, ребята, вот, смотрите. Как круто, да, ребята? Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока. Пока-пока, ребята. Ну, подождите пока. Пока, ребята, пока. Сейчас подождите.